14 октября в Донбасском государственном педагогическом университете проходила встреча майбутніх фахівців у сфері детской психологии с провідними коллегами Украины. Программа наиболее актуальна, поскольку военные действия на нашей территории все больше и больше развиваются. Создалась категория людей, которые считаются вынужденными переселенцами. Когда люди выезжают с привычных мест своего обитания, возникает ряд проблем. И одной из этих проблем является как раз таки проблемы за в, в семье, проблемы за отношения с детьми. Вот наша программа, основные ее принципы, помогает как бы наладить э, работу с детьми, наладить э, нормальное общение в семьях с детьми и вообще в отношении между собой. Обучающее занятие для психологов, социальных психологов, педагогов и социальных работников, но всех, кто работает с людьми. И основная задача этой программы, именно этого проекта. Это как раз таки обучение программе всех тех, кто находится вот на территориях Донбасса, и Луганской области, в территориях, где были боевые действия, или кто находится там в зоне риска, в зоне бывшего конфликта, или в зоне там, текущего конфликта, и в то же время с теми, кто работает с переселенцами. На актуальности активного выхования майбутних психологов и за урахованием сучасных реалий викладачи прикладной психологии роблять главный акцент. Адже психологи повинні не только вміти вислухати пациента, але и надати психологічну допомогу та підтримку. В процессе работы мы получим информацию, ну, я понимаю, что про саму программу, откуда она приехала, чем она занимается, и получим практические навыки. Наша, в общем-то, идея, почему мы объединили, допустим, усилия факультета нашего, нашей кафедры, нашего волонтерского движения и практических психологов, для того, чтобы наши студенты, выпускники нашего факультета, выходили уже с практическими навыками. Наши все действия направлены на расширение практических возможностей. Мы сотрудничаем с общественной организацией, которая представляет Асланян Татьяна Сергеевна. Она является сотрудником нашей кафедры. Сотрудничаем терапевтическими разными школами. Аналогичные мероприятия уже были. «Дети и война» в рамках международной программы уже был семинар для наших студентов, где студенты обучали, чтобы работали они с детьми, которые находились в зонах, где происходили военные действия, которые подвергли стрессам различного рода. Я думаю, что все эти программы дадут особый эффект». В рамках зустрічі відбулось не лише знайомство з новими програмами та методиками. Студенти мали нагоду долучитись до різноманітних практичних завдань та інтерактивних вправ. В результаті молодь відзначила, для них важливо не тільки чути щось нове від професіоналів, але й на власні очі бачити різноманітні прийоми практичної психології, результати яких з успіхом демонструють майбутні спеціалісти. чекала цього мероприятия довго так як ну, я являюсь волонтером. организации которую организовала татьяна сергеевна еще когда она была волонтерская Ну и продолжаю деятельность сейчас об этой программе знала ждала пришла хочу научиться чему-то узнать что-то новое ну и также как ну, это будет практика хорошая ну, получить практические знания то мне интересны новые методы работы с ними вот чтобы это было эффективно и качественно